За кілька хвилин настане вже восьма година, і чимало з наших глядачів певно нині зосередилися на сніданку. Можливо, саме їм і стане у нагоді наша кулінарна рубрика Швидкий сніданок. утро, дорогие мои! Сегодня вторник, и, как утверждают астрологи, этим днем руководит воинствующая планета Марс. Но не будем драматизировать, просто скажем, что во вторник люди становятся смелее. То есть, если вы до сих пор не решались пойти к начальнику попросить отгул или повышение зарплаты, сегодня можете смело идти на этот шаг. Ну, а смелость на голодный желудок – это, конечно, не наш конек, поэтому сегодня предлагаю на завтрак приготовить лаваш с творогом и зеленью. Творожок. Ну, творожок это прежде всего источник кальция. И даже если доктор вам прописал кальций в таблетках, то знаете, что там усвоится всего 11% полезного вещества. Так, творожок мы солим и перчим по вкусу. А вот если вы творожок в чистом виде употребляете, то здесь кальций 100% ваш. И ваши кости будут крепкими и прослужат вам долго. Так, ну, солим как вы любите или как любит ваш супруг или ваши дети. Я люблю поострее, поэтому и перчика побольше. И все это тщательно перемешиваем. Перемешиваем. Это занимает очень мало времени. Вы видите, буквально несколько секунд. Дальше зелень. У нас такая, знаете, дуэт, парочка, э, выручалочка. Укроп и петрушка. Ну, в общем-то, я думаю, что в любом холодильнике в любое время года эту зелень можно найти. Что касается, например, укропа, он, кстати, не так популярен за границей, как у нас, и мне кажется, очень зря, потому что, во-первых, эфирные масла очень ароматные у укропчика, а во-вторых, если вы еще не знали, то укропчик обладает успокаивающим действием, и если на ночь вы посыпите свое блюдо укропчиком, будете спать безмятежным сном. Ну а что касается подружки Петрушки, то тут тоже, конечно, кладезь витаминов, микроэлементов, и еще Петрушка обладает Удивительным свойством она дарит свежее дыхание и чистит наши зубки То есть даже если вы не предусмотрительно съели чесночка, а вам на свидание Пожуйте петрушечки И ваше дыхание будет свежим как после э, жвачки без сахара. Так, ну как резать зелень крупненько или поменьше это решает вам. Все зависит от ваших предпочтений. Я люблю золотую серединку, знаете, так чтобы и пожевать, и на на зубках похрустело и чтобы это видно было. Ну и нашу зелень мы отправляем к нашему творожку и тщательно перемешиваем. Ну, кстати, к петрушечке и к укропчику можно добавить еще, ну, если вы любите кинзу, базилик. Здесь, пожалуйста, на ваше усмотрение фантазируйте, импровизируйте. На кухне это допускается. Так, разогреваем сковородочку, потому что наш лавашек мы немножечко поджарим. Так, и пока сковородочка разогревается, мы, собственно, формируем наше блюдо. Ну, я вот заранее сделала такой квадратик у нас получился. И укладываем наш творожок, так, чтобы, ну, вы понимаете, что нужно, чтобы это не рассыпалось во время поджарочки. То есть смотрим, чтобы творожок наш потом не, не убежал. Так, и вот просто легким движением руки делаем такой рулетик. Элементарно. С формой рулетика вы тоже можете импровизировать. Я же оставлю его в таком виде. Так, на сковородочку она разогревается, немножечко маслица. Я предпочитаю оливковое. Хотя, конечно же, масло может быть любое растительное и подсолнечное в том числе. Может быть, даже кто-то и предпочитает подсолнечное оливковому. Так, сковородка разогревается и ну, мужу и себе любимой. Точно так же немножко творожка на лавашек. Можно побольше. Можно вообще полностью лавашек развернуть, но это уже все зависит от вашего аппетита и от того, на какой стадии похудения, например, вы находитесь. Так, все готово, сковородочка разогрета и буквально на пару минут с одной и с другой стороны мы обжариваем наш лаваш. Ну что ж, раз, два, и наш завтрак готов. Буквально две минутки мы поджарили с одной стороны и с другой стороны лавашек. Он стал румяным, мы его посыпали зеленью и кушать подано. Приятного аппетита и удачного дня!